Здравствуйте, друзья! Сегодня я, украинский историк и политолог, накануне президентских выборов в США расскажу вам о том, почему политика в Соединенных Штатах вдруг стала такой совершенно неожиданной и не похожей на то, что было совсем недавно. Но, тем не менее, корни этого, как всегда, в истории. И чтобы показать это вам, я процитирую достаточно щедро знаменитейшую работу об Америке, называется «Демократия в Америке». Представьте себе, 1830-х годов, начало 1830-х годов. Если вы прочитаете, вы поймете, что в Америке, честно говоря, не очень много изменилось. Очень хорошо, что эту работу изучают в американских университетах. Она практически основной работой есть на многих курсах Алексиса де Токвиля. Приблизительно в то же время путешествовал по России Астольф Кюстин и написал «Россия» в 1839 году. Тоже чрезвычайно прозорливая работа, и точно так же написано французом. И вот, прочитав эту работу, вы поймете, что корни вот этой драки, которая сегодня в американской политике происходит, она была еще тогда. И драка, надо сказать, что тогда, что сейчас, была вызвана достаточно простыми вещами. То есть конкуренция кадров, и под эту конкуренцию они подгребают различные идеологические лозунги, которые в реальности их очень мало волнуют, эти политические силы. В то же время раньше американская политика была, какая-то деликатнее. Могли кандидаты дружить, обмениваться рукопожатиями, объятиями, а не ругать друг дружку. Это последними словами. Сейчас что-то изменилось. Кто-то винит Трампа, но в то же время надо спросить, как так получилось. Трамп же не сам по себе. За ним большой истеблишмент, громадная часть американского истеблишмента стоит. Как так получилось? И прочитав эту работу или послушав выжимки из ее, вы все прекрасно поймете. Таким образом, какие черты американской жизни были тогда и какие сохранились до сих пор. Вот что об этом пишет Токвиль. Фрагментированность политического спектра чрезвычайная. Вот как он пишет. Общественное мнение разлагается на бесконечное число группировок, объединяющихся вокруг вопросов, касающихся мелочей. Политический деятель в Соединенных Штатах прежде всего стремится определить свой интерес, изучить такие же интересы, которые могли бы составить вместе с его интересом нечто единое целое. Далее он стремится выяснить, нет ли ненароком в мире учения или научного принципа, который можно было бы удачно использовать для новой организации, поставив его в название, что давало бы ей право на свободное существование и распространение своих идей. То есть, грубо говоря, подбирают какие-то малозначительные поводы, к ним цепляются и идут стенка на стенку, прикрывая свою конкурентную борьбу. Что было в Америке в то время. Вот. Кто-то скажет, что это как не фасад американской политики, но сейчас он открыт всему миру, этот не фасад. Тут уже американские политики постарались, мягко говоря. Это очень похоже, кстати говоря, на борьбу, если вы помните, автор Гулливера когда-то написал точно такое же произведение о политиках в разных странах, что они там, мол, спорят между собой, с какого конца разбивать яйцо. Тупоконечные и остроконечные. И они между собой, соответственно, ссорятся на этой почве. В то же время Токвиль и тогда обозначал, и сейчас, очевидно, это остается, большая роль религии в США. Там большое количество, фактически основывалось различными представителями различных церковных деноминаций. И, соответственно, что он увидел? Приехав в Соединенные Штаты, я больше всего был поражен религиозностью этой страны. Чем дольше я там жил, тем лучше понимал, какое глубокое влияние оказывает это новое для меня обстоятельство на политику. В
то же время по Токвилю для политической активности в США в 19 веке было присуще то, что он назвал придворным духом, связанное с чрезмерной партийной дисциплиной. То есть драка в середине партии, они там выясняют, но потом выкристаллизовывается какое-то решение, и они все покорно бредут в фарватере. Такое, в Европе создали бы уже пару новых партий, где-то там еще. А в Америке вот такая вот система. И если человек вылетает из партии, соответственно, другая партия может его не подобрать по идеологическим или еще каким-то причинам. И политическая карьера у него все накрыта. И избирателям все равно, какой он там умный, гениальный и так далее. Он не встроен в систему, не встроен в структуру, не встроен вот эти, скажем, иерархию там конгрессменов, сенаторов и так далее, и так далее. То есть ключевые такие должности и вокруг них политические различные группировки. Соответственно, человек выпадает, и он становится практически никем. Вот как об этом пишет Токвиль. В демократических республиках придворный дух получает широкое распространение. Он проникает во все классы общества. Это главное, в чем их можно упрекнуть. Это особенно ярко видно в демократических государствах, имеющих такую же структуру, как американские республики, где большинство властвует так безраздельно и непреодолимо, что для того, чтобы отклониться от намеченного ею пути, нужно в каком-то смысле отказаться от прав гражданина и человека. Среди множества людей, которые в Соединенных Штатах занимаются политической деятельностью, очень мало кто отличается мужественной искренностью и независимостью мышления, свойственной американцам прошлых времен. Он уже тогда говорил, что раньше было круто. Действительно были потрясения, была борьба за независимость, Вашингтон, Джефферсон и так далее. А тут уже мирно, и оно все начинает разлагаться, заплывать, как говорится, жирком. Вот как он дальше говорит. «Я слышал, как американцы говорят о своей родине и видел искренне патриотические чувства у американского народа. Однако я не заметил этих чувств у тех, кто руководит этим народом. Конечно, в Америке придворные не говорят «сэр» и «ваше величество», вот какая огромная разница. Но они без умолку говорят о естественной образованности своего властителя и лидера, и политического лидера. Они не соперничают в попытках определить наиболее исключительную добродетель своего властителя, а просто уверяют, что он, независимо от своей воли и не прилагая к этому никаких усилий, обладает всеми добродетелями. Они не отдают ему своих жен и дочерей для того, чтобы он изволил поднести их в ранг своих любовниц, но они отдают ему в жертву свои убеждения и продаются сами. Американцев больше волнуют не политические, а коммерческие дела. Или по существу они переносят на политику привычки, приобретенные в торговле. Очень интересное такое наблюдение. Он это связывал, какие движущие силы американской политики. Он говорил о том, что в первую очередь это жажда равенства, то есть борьба с истеблишментом. То есть любая партия, супер даже может быть завязанная вокруг этого истеблишмента, все равно будет использовать эти лозунги. Он говорил, что вот эта жажда равенства, по большому счету зависть немножко, да, что она есть движущей силой и образовалась из-за того, что американцы, двигались на новые земли им все богатства новые и новые открывали, и поэтому они, собственно говоря, бежали, фактически это их бегство, постоянное бегство и заведенность в поисках новых, так сказать, сладких различных долин, текущих молоком и медом. И, соответственно, они гоняют даже по кругу по собственной стране за ними. Еще очень интересно, он описал конъюнктурность политики и неидеологичность, особенно малых партий. То есть он говорит, что крупные партии, они еще какие-то устоявшиеся, но меленькие различные фракции появляются, и они совершенно такие деструктивные иногда. Вот как он это писал. Партии зло, свойственное демократическому управлению. Партии, которые я называю большими, отличаются приверженностью принципам в большей степени. Малые партии, напротив, обычно не имеют политических убеждений. Ими не двигают большие порывы, и их отличительной чертой является эгоизм, откровенно проявляющий себя в любом их действии. За их пламенными речами скрывается холодный расчет. Они высказываются довольно резко, однако действуют пугливо и неуверенно. И цель, которую они ставят перед
перед собой, и средства, которые они используют для ее достижения, скудны. В общем итоге, когда на смену бурной революции приходит покой, складывается впечатление, будто великие люди вдруг исчезают, а человеческие души замыкаются в себе. Малые партии развращают народ, малые партии без очевидной пользы сеют раздор. Очень интересно. В свое время в Америке были большие партии, сейчас их уже нет. Эта страна стала счастливее, но не стала более нравственной. Еще в начале своего пребывания в Америке я сделал открытие, которое ошеломило меня. Как много достойных людей среди тех, кем руководят, то есть среди американцев. И как мало среди управляющих. Для современной Америки редкое вовлечение в государственные посты выдающихся людей. Обычно, то есть редко вовлекаются в государственные посты выдающиеся люди. Совершенно очевидно, что за последние полвека американские государственные деятели очень измельчали. Кстати, демократии всегда не хватает способности выбирать достойных людей, ей не хватает желания и склонности к этому. Ну и, как я уже говорил, основную эмоцию, двигавшую людьми в демократиях в целом, то есть не только, но в том числе и во Франции, в том числе и в Древней Греции, но особенно в США, он выводит из стремления к равенству, потому что, мол, доступ к огромным богатствам Америки и постоянное переселение на новые и новые земли за новыми сокровищами больше, чем у других народов, развило у американцев такие черты, как состязательность, то есть претензия. Нужно признаться, что демократические институты способствуют развитию высшей степени чувства зависти в сердце человека. То есть не только в Америке, но вообще он говорит о демократии. И это не потому, что они предлагают каждому равные возможности, а потому, что этих возможностей не хватает тем, кто ими пользуется. Демократические институты будет страстное желание равенства, потакают этому желанию, никогда не имея возможности его полностью удовлетворить. Это полное равенство ежедневно ускользает из рук народа в тот момент, когда народу кажется, что он уже поймал его. Народ же исполняется беспокойством, стремясь приобрести это добро, особенно ценное для него, потому что он почти знает, что это такое, потому что оно как будто рядом, под руками, и в то же время оно довольно далеко, поэтому его невозможно укусить. Равенство это, то есть бегут за равенством, в действительности одна иерархия сменяет другую, и один истеблишмент другой, никакого равенства, но американцы, движимы этим, постоянно двигают свою политику. Все, что выше его понимания, ему кажется препятствием для осуществления его желаний, то есть для избирателя. А любое преимущество колет ему глаза. Многие считают, что заложенное в низших слоях стремление устранить по возможности представителей высших классов от руководства государственными делами – это явление сугубо французское. Это ошибочное мнение. Природа демократии такова, что она заставляет народные массы не допускать выдающихся людей к власти, а эти последние, которые двигают не менее сильные природные чувства, убегают от политической карьеры, где трудно оставаться самим собой и идти по жизни, не опасаясь. Люди, наиболее достойные занять должностные места, обладают слишком сдержанными манерами и придерживаются слишком строгих принципов, чтобы когда-либо иметь возможность собрать большинство голосов на выборах, которые будут проводиться на основе общего избирательного права. Когда Америка боролась за самое справедливое в мире дело, за то, чтобы ни один народ, то есть во время революции своей, за то, чтобы ни один народ не был порабощен другим народом, когда речь шла о том, чтобы поддержать появление новой нации, тогда души всех людей открывались, чтобы их возвышенные усилия были на уровне этой благородной цели. В этом общем порыве выдающиеся люди были впереди народа, и он сам поставил их во главе себя. Но такие события происходят редко, и вывод следует делать, опираясь на привычное течение жизни. Еще Токвиль очень интересно отметил разницу между палатами американского конгресса, между палатой представителей и сенатом. В сенате он увидел огромное количество талантливых людей, а в палате представителей сереньких мышек. И он сказал, что разница происходит в принципе формирования аристократическом сената, а тогда еще сенат избирался непрямыми выборами. То есть сенат избирался, члены сената избирались непрямыми выборами, и, соответственно, прямыми собиралась палата представителей.
Когда вы заходите в зал заседаний Палаты представителей в Вашингтоне, вас поражает пошлое зрелище этого огромного собрания. Ваши глаза тщетно пытаются разыскать среди множества лиц хотя бы одну знакомую. Почти все члены ассамблеи какие-то лица, их имена не вызывают в вашей памяти никакого образа. Это преимущественно сельские адвокаты, коммерсанты и представители низших классов. Рядом расположен зал заседаний Сената. В небольшом помещении собралась большая часть выдающихся людей Америки. Там не увидишь ни одного человека, чье славное имя не было бы свежим в вашей памяти. Это прославленные адвокаты, выдающиеся генералы, талантливые судьи или известные государственные деятели. Все речи, которые вы услышите на этой ассамблее, сделали бы честь самым ярким парламентским заседаниям в Европе. Откуда этот удивительный контраст, интересуется Токвиль? Почему элита нации заседает в этом зале, а не в другом? Почему на первом собрании присутствует так много рядовых людей, в то время как соседние помещения, похоже, имеют монополию на таланты и познания? То есть фактически он говорит очень интересную вещь, что непрямое избрание делает более качественный результат выборов. И это, мне кажется, перед многими демократиями будет стоять вопрос, почему в Англии, значит, правительство рабочее все время, так или иначе, там, где непрямое избрание, соответственно, премьер-министра депутатами. И почему в странах прямой демократии такой дурдом творится в очень-очень многих странах. И мне кажется, что выводы будут сделаны некоторыми самыми умными странами. Вот. Вот такая вот история. Не созрели к демократии очень многие народы. Кто-то думал, что они постепенно созреют, наберутся информации, созреют. Нифига. Они набираются информации, голова становится набита всяческими макаронами. Вот, и эффекта нет. Знают какую-то узенькую часть всей целостности и масштаба вообще вещей и понятия не имеют. Соответственно, если плохие избиратели, плохая власть. Интересно также наблюдение Токвиля за разницей между американскими штатами с точки зрения качества внедренной демократии. По его наблюдениям, американцы, способные к эффективному демократическому управлению, были сконцентрированы прежде всего на восточном побережье США, а на западе и на юге в его времена было много авантюристов, и общества там были не всегда готовы к настоящим демократическим практикам. Очень интересно, кстати говоря. Ну, наверное, вы знаете, что демократическая и республиканская партии уже 2 раза поменялись электоратами. То есть они 1 раз менялись электоратами в конце 19 века, и потом в 60-х годах поменялись обратно совершенно. То есть это очень интересные такие явления. И вот что он пишет. В Новой Англии, где образование и свобода есть дочери морали и религии, то есть он видел там много верующих людей, где общественный строй сформировался давным-давно и потому у него уже есть свои традиции и правила, народ, не отдавая предпочтения тому превосходству, которое дают людям богатство и родовое происхождение, привык уважать интеллектуальное и нравственное преимущество и охотно повиноваться им. Вот почему именно в Новой Англии, ну, то есть на востоке Америки, демократия позволила избрать лучших людей, что совсем не всегда удавалось сделать в других местностях. Совершенно иное мы видим по мере продвижения на юг страны. В тех штатах, где социальные связи менее древние и менее сильные, где образование не столь распространено и где моральные религиозные принципы и принципы свободы не очень органично сочетаются, все реже и реже встречаются среди государственных руководителей люди, наделенные талантом и добродетелями. Когда попадаешь в новые штаты на юго-западе страны, где социальная структура как только вчера сформирована, будто только вчера сформирована, представляется лишь сборищем авантюристов и спекулянтов, чувствуешь какую-то растерянность, видя то, в чьих руках находится власть, и спрашиваешь себя, какая же сила, которая не зависит от законов и людей, может при таких условиях привести государство к росту, а общество к расцвету. То есть он видел, что демократия висит на ниточке, соответственно, в западных и в южных штатах американских. Но это еще было до гражданской войны, до освобождения рабства.
до ликвидации рабства. Но, тем не менее, очень такое интересное замечание. Да? Кроме того, он сказал, что качество функционирования демократических институтов в США по Токвилю подчинено, слишком под влиянием нехватки исторической преемственности и чрезмерной конкуренции партий. То есть он говорит о том, что партии не хотят ничего опыта. То есть они как бы появляются и вроде бы на новом месте совершенно. Нет, особенно в те времена, как бы традиции институциональной памяти. То есть они слабенькие такие. Ну, конечно, в 20 веке так не было уже, но сейчас может опять случиться. То есть, грубо говоря, нет осознания преемственности и, соответственно, нет совсем точного понимания национальных интересов. Это большая проблема, потому что политика происходит без сохранения управленческого опыта. То есть приходит новый и начинают там всех везде своих ставить. Вот как он это писал. Создается впечатление, что американское общество живет одним днем, как войско во время похода. А ведь искусство государственного управления – это, безусловно, целая наука. И как все науки, чтобы успешно развиваться, ей нужно обобщение открытий разных поколений. Один человек в короткий период своей жизни обращает внимание на какое-либо явление, у другого рождается идея, и там составился какой-то способ, там формула. Человечество, идя по жизни, собирает разные плоды индивидуального опыта. И так создаются науки. То, что американские государственные деятели ничего не берут друг у друга, вносит трудности в управление обществом. В итоге деятельность основывается на тех знаниях, которые они черпают в самом обществе, а на самом деле они должны иметь собственные знания и ими руководствоваться. Следовательно, демократия, доведенная до предела своего развития, вредит успешному развитию искусства управления государством. Очень интересная вещь. То есть экономика развивается при максимальной демократии, а качество управления падает. Мы буквально это на примере многих демократий, не только американской, видим. Исходя из этого можно сказать, что демократия больше подходит тому народу, административное образование которого уже завершено. То есть если люди зрелые, да, то тогда у них получается демократия. И дальше. До сих пор в Америке очень мало историков, поэтов. Американцы смотрят на литературу, кстати говоря, об историках. Американцы очень слабы в истории, честно говоря. И тут только недавно это началось понемножечку исправляться. А история — это как раз вот этот опыт, о котором говорит Токвиль, опыт всего человечества, ну и своей страны в частности. Вот, я, честно говоря, сделал такую книжку «Понять Россию», «Сбагнуть Россию». Ну, там просто собрал, не просто это было, конечно, почитал много. И собрал информацию о России. Фактически для дипломатов это номер один. Это то, что их коллеги во все века с 14 века писали о Москве, понимая глубоко, будучи посланными своим правительством, делая сводки туда. И, соответственно, казалось бы, что американцы должны это все знать, что они должны это изучать в институтах, что их советологи или русологи, или как это называется, что они это все должны понимать. Нифига, ноль на массу. Никто этого не читал, как оказывается. Почти никто в Америке не знает английских авторов. Вообще не нужно даже переводить. Возьмите англичан. Нет, все. История начинается с 1776, ну и в крайнем случае 83 года. Ну и в то же время и новейшую историю, та же самая история. То есть проблема с социальными науками очень большая в Америке. В действительности очень большая. То есть они были в силу бизнес-жилки американской, они были посчитаны такими, как заповедник для неудачников. То есть те, кто не могут делать бизнес, значит, они идут что-то мудрствуют. Ну и вот эти все профаны от науки, они, соответственно, еще добавляют этой дискредитации к этому. А кроме того, еще вносит свою роль и вот это
принесение истины в жертву толерантности или каким-то там другим мотивациям. То есть, когда люди перестают говорить правду, потому что ну так кого-то это может задеть, это правда, да. И истина тогда становится зависима от каких-то совершенно внешних вещей. Ну и кроме того, есть, наверное, вина есть и Голливуда в том числе, и ну, многих таких институций американских традиционных. В том, что они перестали немножко воспитывать граждан, да. То есть гражданского воспитания маловато, то есть make money и все, да. Вот. Это может привести к потрясениям и к потерям огромным. Когда американцы, ну, многие говорят, что мы закроемся, да, станем новой Бразилией, второй Бразилией, то у меня, ну, то есть изолированной от мира, то у меня возникает вопрос, если Бразилия, то она будет жить как Бразилия. Не может страна, которая не выполняет такие огромные функции, вот, она жить так, как Америка. Потому что Америка собирает сливки вот, из своего положения. Если она теряет это положение, теряются и сливки. Вот. И дальше он... Американцы смотрят на литературу в полном смысле этого слова с некоторым пренебрежением. В каком-то рядовом европейском городке каждый год выходит больше литературных произведений, чем во всех 24 штатах вместе взятых. Это он тогда пишет. Ну, сейчас уже изменилась ситуация, конечно. Появилась и собственная литература большая. Появилась... Ну, влияние ее гораздо меньше, чем в свое время во Франции. И даже сейчас, чем во Франции. Американскому разуму чужды общие идеи, он совсем не стремится к теоретическим открытиям. Этому способствует американская политика и промышленность. В Соединенных Штатах постоянно создаются новые законы, но еще не нашлось великого ученого, который изучил бы их основные принципы. То есть, вот он говорит о слабости социальных наук. Американцы имеют юрисконсультов и комментаторов, но у них нет публицистов, он говорит. Ну да, в общем-то да. Если посмотреть на современных американских очень раскрученных публицистов, они это, как правило, ну как фигляры словами, игроки словами. Вот о таких с моральным авторитетом, который голос услышан и так далее, такие пробуксовывают. Но это обусловлено чем? Уровнем развития конкретных граждан огромных. Они слишком высокоумных не любят. Что в Америке, что где угодно. Вот. Но должны уважать. Должны уважать как средоточие какой-то полезной для себя мудрости. Вот. Но вот такая вот хаотичная, оказывается, Америка в сегодняшний день. Я думаю, что ну как бы американцы пошли по тому пути, что они считают, что воспитывать никого не нужно. Что, соответственно, если ты воспитываешь что-то там, ты навязываешь какие-то свои вещи. Вот. Есть огромное такое количество людей, которые любят теории заговоров в Америке. Это обусловлено в том числе и, ну, скажем, узостью кругозора с одной стороны, а с другой стороны вот этой опытом такого сектантской жизни в Америке. С одной стороны, он очень позитивный, он как бы вырабатывал способность сопротивляться системе, какую-то попытку там найти собственную правду и так далее. Это все очень хорошо. Но вот это сектантство еще и как бы загоняет людей в такую узость некую. И они теряют связь с общенациональными интересами. Увидеть общенациональные интересы для американцев, это, оказывается, сейчас, ну, как бы на этих выборах показало, что это не такая легкая вещь, как казалось бы, да. Казалось бы, что каждый должен понимать свои собственные интересы, но в Америке нет. И такая ситуация. Люди, ну, как говорится, что люди, средние люди создают тяжелые времена создают великих людей, великие люди создают легкие времена, и легкие времена опять создают большие проблемы. Вот. И, конечно,
мы бы не хотели, чтобы у Америки были тяжелые времена. Потому что в Америке есть огромное количество достоинств, кроме того, что вот все, что написал, соответственно, Таквиль. Он, кстати, тоже их видел и расхваливал много, очень много Америку. То есть и за независимость некую там людей, как бы способность к самостоятельности, к какому-то самостоятельному принятию решений и так далее, и так далее. Это все очень хорошо. Менеджерство, вот эти способности организовать процесс, такой как бы с одной стороны он дотошный иногда, но тем не менее он работает. Да. Американцы 100 раз перепробуют, на 101 что-то получится. И они будут это, соответственно, эксплуатировать. Методичности у них хватит. Вот эти 100 раз неправильных попробовать. Это, конечно, раздражало очень иностранцев, в частности Черчилль, который говорил, что американцы всегда примут правильное решение, пока перепробуют, перед тем перепробуют все неправильные, все остальные. Вот. Поэтому, честно говоря, есть чему учиться и у американцев, и они могут много чему научиться у европейских народов, ну, в частности, у тех же англичан. Далеко ходить не нужно, никакого языкового барьера. Вот, и, соответственно, для взаимной пользы. То есть добавить какую-то нотку, не то чтобы аристократизма, это есть добавить нотку уважения к авторитетам и понимания этих авторитетов. Вот что нужно Америке. Вот это действительно то, что нужно Америке. И тут должен работать и Голливуд, совершенно, ну, и должно работать и образование, и должно, значит, авторитет ученых должен быть хороший, и в том числе и социальных ученых, а не только словоблудов, которые там обходят острые углы и рассказывают что-то там, как что-то бороздит. Поэтому, друзья, будем надеяться, что Америка преодолеет эти вызовы, выйдет, как всегда было раньше, из них окрепший. Поэтому, друзья, пожелаем американскому народу свободы, чтобы Америка стояла твердо, и чтобы ее враги ее не сокрушили, потому что они на нее облизываются. Поэтому, друзья, с Богом, до перемоги. И не забываем помогать украинской армии. Она сейчас выполняет важнейшую функцию для всей планеты Земля. Счет я оставляю внизу для бойцов на Покровском направлении. С Богом, до перемоги.